Сахар состав молоко коровье, цельное сахар белый сахар молочный очень короткий состав все понятно вот это хорошее молоко вот это вот нехорошее молоко называется продукт молокосодержащий сгущенный сахаром состав молоко сухое обезжиренное молоко обезжиренное сыворотка молочная сухая заменитель молочного жира сахар так вот в этом молоке 95 процентов 95 процентов представляете в этой баночке тоже у нас. Здесь не написано, что это продукт молокосодержащий, тут написано, что это просто сгущенка. Состав тоже там сахар, молоко кровицельное, молоко пальмовое, сыворотка. То же самое, 90%. Так что вещь довольно опасна. Еще хотел бы остановиться еще на одной добавке, компоненте, которую часто решат как бы недопусовестные производители при производстве молочной продукции. Это вещество называется диоксид титана которая маркируется как Е171. Что это такое? В основном это вещество применяется вот здесь. Это эмаль, которой мы красим дома полы, двери там, и так далее. Да? Это отбеливатель. То есть Е171, это отбеливатель, который добавляется в краску для того, чтобы она приобретала такой белый, белоснежный цвет. Соответственно, вот недобросовестные молочники, они, в принципе, будет тем, что добавляют это вещество в молочные продукты. Зачем? Если молоко разбавляется, оно теряет свои гонолитические показатели цвета, становится тем серым Для того, чтобы молоко и молокопродукты становились белоснежными, добавляют туда этот диоксид титана. А ну, его вредности, ну, вы понимаете, да? То есть никто не хочет кушать краску, соответственно, никто не хочет кушать диоксид титана, который находится в молочной продукции. Поэтому совет такой. увидите на этикетке написано Е-81, знайте, что, что это краска. И, естественно, этот продукт не покупайте ни в коем случае. Что бы еще хотел сказать. Честные производители, они действительно в своих продуктах пишут состав и можно как-то ориентироваться. Нечестные производители часто действительно выпускают исключительно фальсификат. То есть они делают продукцию из обитекового, да, а пишут, что на банке, пишут, что в составе все в порядке, сделано но все из молока. Поэтому проблема такая есть. Если подытожить этот блок, я хотел бы сделать три вывода, которые помогли бы и вам, и, соответственно, как бы вашим читателям, потребителям. Первое: что нужно, как нужно с этим всем бороться? Первое: нужно внимательно читать эти состав. К сожалению, у нас в Украине нет культуры чтения состава. Вот вы заметите, магазин на заходите, люди ну, с пола от магазина вот так вот все покупают, глядут, ложат, даже зачастую не смотрят составы. Это очень неправильно. Единственное наше оружие, это информация. Если мы будем владеть информацией, знаете, есть такая латинская пословица Проймоникус, проймонику. В переводе, значит, кто предупрежден, тот вооружен. Так вот, мы должны быть предупреждены. Это, это наше самое главное оружие. Государство, да и мы, как независимая организация, мы не сможем контролировать всегда всех. Да? Вы, покупатели, вы должны как бы, вот, смотреть, что вы покупаете, чтобы не купить отраву. Поэтому вот это вот первое Естественно, да, безусловно, видите, производители хитрят пишут мелким шрифтом составы, да, пишут их в каких-то таких местах. Вот я недавно взял, знаете, супер контик, такое вот, ну, печенье такое, да, думаю, где же у него состав? Смотрел, смотрел, ничего не видел. Оказывается, вот там такая ну, заворотка есть, да, бумажная. Вот я отвернул, и там миленькими буквами написано пальмовое масло. И все понятно, значит, это не будет. Поэтому внимательно читайте состав. Сейчас государство более-менее контролирует как бы, ситуацию с маркировкой, да? поэтому ну, здесь довольно и есть, в общем-то, гарантия того, что вы не купите плохой продукт. Это первое. Второе. Как же можно вот, отличить фальсификат от действительно хорошего продукта? Ну, единственное, что я могу посоветовать, это все-таки вот, доверять и тем исследованиям, которые государственные органы проводят, доверять и тестам вот, таким, таких организаций, как наши. Мы постоянно делаем вот эти потребительские экспертизы. То есть покупаем в магазинах эти продукты, потом в кредитованных лабораториях их проверяем. Ну и эту информацию максимально стараемся донести до, до потребителей. Поэтому читайте в интернете, будьте более информированными и так далее. И третий, третий момент, это на чем я хотел бы остановиться, что поддержу коллегу, вот, ну, я немножко вот сгустил краски, напугал, да. Вот. Но на самом деле в Украине действительно есть добросовестные производители, которые заботятся о своей репутации, которые производят действительно очень хороший продукт. И вот я сейчас услышал, что вот коллега говорила, и по нашим исследованиям мы видим, что в принципе тренд меняется в более позитивную сторону. То есть вот фальсификатов, плохих производителей их меньше становится. Ну потому что, видимо, знаете, все-таки плохой продукт можно производить, в общем-то, хорошо как бы, да, и получать прибыль, но недолго, да, потому что люди уже немножко умнее стали, они не гонятся за дешевизной. Ну и государство усиливает контроль, и общественная организации как-то борются с этим. Поэтому хотел бы акцентировать, что все-таки хорошие производители есть. Можно есть пить молочные продукты и кушать, и они, если если знать что вы покупаете. И еще один момент, на котором я хотел бы остановиться. Вот сейчас в Украине появился такой стереотип, вы, наверное, его знаете, что вот появились белорусские продукты, в том числе молочка да, белорусская, что это очень хорошие качественные продукты, произведены по советским ГОСТам, там, всех, ну и так далее. Да, да, это вот такой стереотип. Я не, вот, не знаю, вообще в кассах есть или нет. В Москве появилось очень много таких маленьких магазинчиков белорусские продукты, там знак качество такой нарисованный mm -hmm. и так дальше. Да. Э -э я хотел бы остановиться, хотел бы проинформировать вас о некоторых нюансах, касательно этой продукции. Да. Э -э первый момент. Вся молочка белорусская производится в трех районах. Это Брест, вот, пожалуйста, слайд. Это Рогачев, и Брест. Вот в этих районах, видите коричневым цветом выделены. Эти районы официально считаются наиболее загрязненными, наиболее пострадавшими от аварии на АЭС, традиционно загрязненными. И неофициально признаны. Здесь производится вся мощная продукция в Беларуси. Соответственно, сырье ну, производится где-то рядом да, для, для, упрощения логистики. Соответственно, возникает вопрос, какой радиологический контроль проходят эти продукты при прохождении нашей границы все вы знаете, что эта граница довольно условна, да, она прозрачна. Я ни разу не видел никаких документов, которые бы свидетельствуют о том, что продукты прошли в эту обработку об да, этих магазинах. Момент второй. Есть сведения из в довольно надежных источников, что половина белорусской молочки проходит контрафактом через границы, то есть без растаможки на Соответственно, о каком контроле радиологическом можно говорить, непонятно. Это первый вопрос. Вопрос номер два. Некоторые вот молочные продукты они имеют достаточно короткий срок хранения, до 5 суток. Да? Я вот хотел бы у вас спросить, как вы думаете, возможно ли за пять суток загрузить эту продукцию в машину, там, например, в Рогачеве, довести ее 400 километров или 600 километров, растоможить ее, да, довести ее там, до Киева или Черкас, выгрузить на склад, потом со склада перегрузить в маленькие машинки, довести до магазина. Это все за пять суток. Честно говоря, сомнительно, что, что так быстро все происходит. Поэтому, ну, судя по всему, немножко белорусские товарищи они пишут наперед сроки изготовления. Да? Вот, кстати, сам был свидетелем, зашел в этот магазин, взял сметану, да? смотрю, даты изготовления вчера. Потому что по воздуху прилетела? Как она могла за один день пересечь границы, пройти все контроли, оказаться в магазине. Вот, вопросы, вопросы остаются. Ну и третий момент касательно белорусских продуктов, это то, что вы все знаете, происходят периодические конфликты с тем, что в белорусских продуктах молочных находят антибиотики. Вот вы сейчас видите краткую хронологию этих конфликтов. В 2009-2010 году Россия временно запрещала импорт молочки белорусских. Полгода назад и Украина запретила Чем вредны антибиотики в молочных продуктах? Ну, хотя бы тем, что если вы будете принимать их принимать в очень небольших количествах, то вы потом антибиотиками не сможете лечиться. вас они просто привыкнет к ним. И если вы не дай бог заболеете, вы будете принимать антибиотики, они не окажут никакого влияния на вашу здоровье. Ну, естественно, при принятие антибиотиков вместе с пищей системное, оно приводит к тому, что у вас нарушается ну, бактериальный фон, так скажем, микробиологический ваших кишечника, а это иммунитет, от этого аллергии, от этого в общем, там, целый букет проблем. Это очень-очень вредная вещь на самом деле, если вы ее употребляете ее в продуктах и системе. Поэтому вот такие вот моменты, я хотел бы, чтобы вы о них знали, и особо хочу подчеркнуть особо, я вот не призываю не покупать белорусские продукты. Возможно, они туда растительные жиры и не добавляют. Но я просто хочу, чтобы люди, которые делают выбор, да, чтобы они делали его осознанно, чтобы они знали об этих нюансах, которые, вот, о которых я сказал. Я, ну, в принципе, хочу, Если временный запрет, то есть есть там основания думать, что там действительно антибиотики есть, или это может быть какие-то политические Основания не просто есть, а это вот доказано лабораторными исследованиями. То есть mm -hmm. вот, э, организации государственные, Потому что в связи с сырными войнами нам говорят, что Россия просто политически играла с нами и обвиняла, что есть красительные жиры. А в случае с антибиотиками, значит, это подтверждено, да? Да, это подтверждено, как бы вот я же исследованиями государственных.